Всем привет! С вами я, Вадим Полевода. Я сейчас нахожусь в Трувиле. На той стороне у нас идет Дувиль. Вот. У рыбаков купил вот свежие такие гребешки или по-французски санжаки. Вот один я, правда, вот сейчас насильно приоткрыл. И вам вот покажу, покажу сейчас. Вот белое это идет сам, сам гребешок. А вот это такая бежевая с оранжевым, это его печенка. Так вот в магазинах, когда вы покупаете уже очищенные, э, вот эта печенка, она резко пропадает, и прод... остается только санжаки. Поэтому ну, выгоднее и дешевле покупать так. Я, кстати, купил 3 килограмма в таких панцирях за 15 евро, по 5 евро килограмм. В магазине он стоит все равно минимум начинается 8,59 евро ну то есть как минимум в два раза дешевле ну а следующий этап это я уже скорее всего завтра буду их готовить готовятся они очень круто очищаются, снимается ну как бы мембранка вот эта вот вымывается эта раковина и сюда же в эту раковину кладется этот санжак вместе с печенкой добавляется немножко сливочного масла немножко чесночка немножко соли и можно кому по вкусу э, укроп и сверху немножко сыра боже это такая вещь ну потом смотрите мое следующее видео всем привет с вами я вадим полевода а, сейчас вам а, хочу показать как я буду а, разделывать э, э, санжаки по-французски а, По-нашому це будуть грібішки або грібінець. Що ми робимо? Ось вот це плоска кришка. Це така випукла. Мені потрібно вставити ножа і трохи підрізати ножку. І ось отак. Вона розкривається. Пізніше. Так же саме. Я під, піднімаю, і тут така теж небольшая є ножка. І я відриваю все. А, і е, що тепер потрібно далі зробити, а, потрібно обрати оцю мембрану, бо вона дуже е, жорстка і е, дуже збирає. Е, Ну, пісок, також, оцю зелену частину треба прибрати. Все. І Пізніше просто промити в воді. Оце біла частина, це е, сам е, молюск, а це іде його, його е, печінка. А, а пізніше, коли, коли я вже всіх їх е, е, так зроблю, я е, буду е, далі показувати, буде, буде наступне відео, як я буду їх готувати. Ну так, с вами был я водим полу полувода девиц дали. Так, и вот э, я вам быстренько хочу показать на примере, как я зафарширую сейчас э, два э, санжака, они же гребешка. Вот раковины которые я хорошенько вычистил, отмыл. Вот как раз выпуклые части. Масло у меня тут, не знаю, грамм может быть 20-25. Я как раз пополам разделю, на два мне хватит. Немножко чеснока мелкого порублю. Ну и вот такая, это укроп. Это я как бы делаю свой вариант. Вот. Можно добавлять еще сверху этого всего э, тертый сыр. Сейчас буду, буду дальше снимать. Так, ну и теперь я буду показывать, как я буду собирать и готовить именно этот деликатес. Вот я кладу сам гребешок. Сейчас. Далее во второй я ложу гребешок с печенкой. Так, и вот от этого гребешка вот его печенка. Далее я мелко порубил чеснок вот буквально совсем по чуть-чуть так на кончике ножа на каждый из моллюсков вот так вот на второй вот небольшие такие кусочки сливочного масла я их кладу прямо сверху вот вот так же на второй далее я беру укроп и вот немножко укропа кладу вот как-то так и вот такой вот у меня есть тертый э, сыр эвентар буквально совсем вот так по чуть-чуть Да, да, духовку я разогрел э, до температуры. Сначала поставил на 200 градусов, прогнал ее минут 10. И теперь санжаки, вот эти гребешки так, в ракушках. Я прямо буду ставить в духовку. Вот я поставил духовку прямо на решетку. Э, закрываю ее и буквально ставлю на 10 минут. Температура э, делает чуть меньше. Делаю 100. 80 градусов, отлично будет. 10 минут. Так, и вот так. Я достал э, уже готовые санжаки або гребешки из духовки. Вот, э, подивиться Это масло. Сыр расплавился. И вот так. Э, можно подать до этого, э, например, белое вино, холодное, шабли, савиньон, шардоне. Можно подать... Там шампанського, наприклад, Брут або Демісек. Ну, ось як то так. Всім бажаю гарного здоров'я і смакуйте нас. І всім гарного вечора. Дякую за просмотр. Підписуйтесь і ставте лайк. До побачення!